Аномально жаркое лето застало врасплох, а ваш кондиционер перестал функционировать? Или он включен, но вы не чувствуете потока холодного воздуха? А может быть, вашему кондиционеру больше года, и вы не хотите, чтобы он вышел из строя раньше времени? Решение есть. Ремонтер. Современный сервисный центр по обслуживанию, ремонту и заправке кондиционеров в Москве и Московской области. Наши опытные мастера оперативно приедут на заказ, совершенно бесплатно проведут диагностику и выполнят все работы качественно и в срок. Мы работаем как с физическими, так и юридическими лицами по договору, а выезд бригады возможен в течение 60 минут после заявки. Отправьте заявку прямо сейчас и получите скидку на все наши услуги. Размер скидки уточняйте у нашего специалиста.